Мы собраны сегодня, чтобы объединить всех жителей Донбасса. Мы выступаем за мирную, единую Украину. На этой сцене стоят разные люди, политики, спортсмены, журналисты, что вы сегодня сюда пришли и вышли, может быть, даже с риском для жизни или для своего здоровья, а говорит о том, что у нашей страны действительно есть шанс выжить. Я хочу сказать России и Путину, что мы, русские Донбасса, русскоязычные, украиномовни, мы не требуем защиты и не нуждаемся в защите кого-то от нас, кого-то издалека. Мы сами разберемся здесь и с нашими олигархами, и с нашими плохими властями, хорошими властями. меня в детстве, ну во дворе, ну мы пацаны ж, дразнили бандеровцам. Я обижался, дрался. А теперь я понял, что я горжусь тем, что я украинец, что я бандеровец за единую, унитарную Украину больше 70% людей. Слава украинской армии! Слава, Слава Украине! Сьогодні в Донецьку пройти з українським прапором це наражатися на небезпеку. Нехай ті, хто йде до нас зі зброєю, бояться нас, бо вони получать відсіч. Нехай бояться ті, хто хоче розколоти нашу країну, бо ми їм не дамо цього зробити. Позиция церкви однозначно из Донецки. Мы против войны, мы против насилия, мы против разделения. Отче наш, сущий на небесах, да светится имя Твое, да придет царствие Твое. Большое спасибо всем, кто сегодня пришел. Донбасс, Украина! Донбасс, Украина! Донбасс, Украина!